Хей, всем привет! Вы на канале Крутой Медведь. И сегодня я <laughs> решил поиграть в Майнкрафт. <laughs> Не обращайте на мой голос, а просто я просто заболел. <laughs> вот, и сегодня я... я буду проходить паркур. Да. Так вот. И я надеюсь, меня слышно. Вот, сейчас мы заходим в Майнкрафт. Я скачал Майнкрафт 13 версию, которая не лагает. И поэтому будем играть на ней. Я надеюсь, вам будет все слышно. Потому что я извиняюсь, если будет не слышно. Вот и Загрузился наш, наш Майнкрафт. Заходим. <laughs> Загрузка так. И если что, <laughs> не пишите в комментариях, что я плохой паркурист, потому что я не умею. Прикурить? Так. Сейчас залезем сюда. <как> вот. Тут у нас сундуки с кнопкой. Угу. <как> <как> вот, теперь Заходим в этот домик. Ставим кнопку. И телепортируемся вот сюда. И тут мы будем проходить паркур. Сначала, я думаю, все будет легко. Тут уже надо будет постараться. Блин! Я предупреждал, что я не очень хорошо паркую вот, я думаю, видео будет не очень долго. Так что, если вам будет скучно смотреть, как я покурю, можете перемотать. Да блин. Хоп. Хоп. Фух, ну вот тут я и провалился тогда. Все. Ай, блин, опять. Ну как это могло произойти? Вот. Э -э, я буду рассказывать, <къем> выйдут ли еще видео с разными картами. Да, я скачала такую штуку, чтобы моды разные показывать карты. Поэтому, да, будут разные карты. Если что, пишите в комментариях, какие вы карты хотите. <къем> вот. И наверное у меня появится новый канал вот наверное прям он будет называться Крутой Медведь Гейм вот ну, специально для игр потому что на этом канале у меня будут разные обзоры все такое я хотел э, второй канал сделать ну когда 50 например подписчиков будет но раз 50 не набирается подписчиков то Сделают просто. О, так тут просто можно прыгать. Так, а тут уже... Что еще хотел сказать? Там есть разные карты. Например, сландерина Или Пять ночей Фредди. Ладно, давайте устроим голосование. Кто какую карту хочет... Например, Слендерина, Сландермен, 5 ночей с Фредди. Или же Паркур, Вот, и думаю еще что-нибудь. Возможно, буду Пу снимать моды на Майнкрафт. Вот. Но пока у нас вообще ничего не получается. Так. Прыжок. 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 Тут я могу не допрыгивать, поэтому... Опять я упал. Как мне надо это... Когда я падаю. Вот, потом... Самое трудное для меня как-то это лаваган. Там, короче, выходишь и сзади тебя лава. Как вы видите, я прикурить вообще не умею. Поэтому я не буду лаванд записывать. Но только если вы заходите, если на этом видео наберется много лайков. Если вы захотите. Хотя какие мне лайки? Я не мастер в Майнкрафте. Ну, последний раз это сделаю. Потом запишу заново. Ладно, сейчас еще не попытки. И э, перейдем на, на другую карту. Так, вы как видите по там. Так, вот наш домик. Фух, пока, пора это сделать. Хоп, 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 хоп. Ну что ж, мой прыжок. А, да. Так, ну там у нас не надо ничего. Потом просто спрыгну вот сюда. Все, теперь я буду вот тут воскрешаться. Вау! Теперь как-то поспокойнее, что я у меня есть чекпоинт. Что мне придется опять идти. Ну, эти у не более легкие. Все. Я думаю, пока продолжать. О, блин, я так и знал, что в воду упаду. Ладно, умрем тут. Хотя... Вот на раз на это дело шло. Можете перемотать. Я уже это говорил. Потому что... Я не хочу, чтобы мои подписчики ждали, когда берусь. Ладно, проще выход это вот тут умирать. Как вы видите, это без модов, если что. На 13 версии появились. Так, вот, наконец-то мы начинаем умирать. Уже ночь, как слышите, там зомбаки давай же, давай, Стив. Да, наконец-то. Ну все. Угу. Мы возродились. Как нам положено. Ладно, я думаю, на, на... ну как на этом. Думаю, сейчас несколько раз еще попытаюсь сделать этот паркур. Так, давай на дерево. И на этом видео, думаю, закончится. Опять я упал. Вот не мешается там, вот этот потолок вообще очень сильно мешает. А тут он не помешал сейчас. Пока идет все отлично. Ай, -а -а -а, сейчас глазил. Бомбс. Сейчас 10 минут дойдет, и закончим это видео. Лишь бы сейчас получилось, лишь бы сейчас получилось, да. Ну все, я думаю, надо уже поторапливаться. Я надеюсь, у меня получится в этот раз пройти. Вот, все, последняя попытка, я вам отвечаю. И все. Я, если что, предупреждал, я не виноват. Если что, предупреждал, что я плохо покурлю. Ну что ж, на этом наше видео будет заканчиваться. С вами был, был Майнкрафт Черкрутой Медведь. Всем удачи и всем пока.